Добрый день, друзья! Сегодня я совершу прогулку по осенней Алуште. Сейчас уже наступило 13 октября. Светит солнце, колесо работает. Чудесная погода для прогулок. Привет, как дела? Хорошо. Все отлично? Да, все шикарно. Погодка, шепчет. Да, вообще, погода сегодня супер. Классная.
Друзья, вот такую прогулочку я совершил по Алуштинской набережной, по пляжу. Хочу напомнить, 13 октября. Это уже практически середина осени. Вода 18 градусов тепла, воздух 22. Просто шикарная погода и наша крымская золотая осень.